Я скажу, например, то, что э, я думаю э, на сегодняшний день, что действительно, на мой взгляд, это было сделано. Правильно. Я не думаю, что здесь есть какое-то сведение счетов, хотя я уважаю мнение абсолютно каждого человека, мнение абсолютно каждого эксперта, который здесь присутствует. Но тем не менее, это сделано было правильно, потому что э, в некоторых вопросах это было дополнительное, было дополнительное звено, которое вынуждены были проходить люди. А в некоторых моментах это даже упростило систему работы а, с населением. Э, это такая позиция. С другой стороны, говорили по поводу там, сокращения людей, что им будут предоставлять э, там какое-то место. Ну, не знаю, какое место им будет предоставлять Александр Владимирович, но любое сокращение, как любая перестройка, что бы то ни было, как любые изменения, как любая реорганизация, она требует хирургического вмешательства. Мы от этого никуда не денемся. Это показывает опыт, это показывает практика. Можно сколько угодно рассказывать о том, что да, мы всем как бы найдем. Я очень слабо в это верю, поэтому, как бы, ну, не знаю, дай бог, если ему это удастся, я сниму перед ним шляпу. Следующее э, туманная доля коммунальных предприемств. Э, по поводу коммунальных предприемств. Я, ну, как, э, дело в том, что по э, реорганизации коммунальных предприятий или уже по слиянию и так далее, и так далее необходимо э, мнение э, финансистов и экономистов. Вообще по очень многим вопросам необходимо мнение финансистов, желательно независимых. Я уже это говорила, когда мы рассматривали тарифы. Э, и э, не зря депутаты вчера на сессии сразу не приняли это решение. И только после того, как поработали наши экономисты, тогда уже было принято решение. Потому что, действительно, я хочу сказать по вчерашнему вопросу, что он был слабо подготовлен. И поэтому депутаты все-таки нашли свою политическую волю и не проголосовали за этот вопрос. И только тогда им дали финансовое обгрунтование от всего. В принципе, они пришли к единому мнению. Я считаю, что по каждому коммунальному предприятию необходимо проводить вот такие финансовые обоснования, в том числе и по действующим предприятиям. Когда у нас проходили отчеты коммунальных предприятий, то, в принципе, они все так замечательно рассказывали, вот у них все хорошо, вот они столько могут, вот все замечательно, они столько работают, столько сделают, дайте денег, потому что мы... Это все, к чему сводилось. На самом деле, да. То есть, а что там на самом деле происходит? То, что они рассказывают нам, как замечательно они все это делают, какие они талантливые, какие они супер супер, нет, я бы не стала это м, сильно так уж принимать на веру. Потому что петь песни мы все гораздо. Вот. А то, что происходит на самом деле, необходимо по каждому коммунальному предприятию делать, э, ну, я бы не сказала так, проверку, а может быть, разбираться в их рентабельности на самом деле. Потому что, когда утверждают бюджет, потому что, когда утверждают бюджет, каждый просит себе, пытается себе урвать как можно больше денег. Действительно ли это так? Действительно ли это коммунальное предприятие не может зарабатывать деньги? Ну, не знаю, вопрос. Кто проводил проверку? Были такие проверки? Ну, не уверена, не знаю. Я, конечно, не историк, хотя и тот же пединститут. У меня образование, образование физико-математическое, но я бы, например, со своим образованием не стала бы так сильно надеяться. То есть это должны быть просто специалисты. Затрагивали вопрос по поводу новых управлений, которые созданы. Ну, во-первых, по поводу управления стратегического развития. Оно не новое, оно просто реорганизованное предприятие. То есть было управление туризма, сейчас стало управление стратегического развития. Те задачи, которые перед ними прописаны... Написаны. Ну, будем надеяться, что они будут выполняться, потому что городу нужно куда-то двигаться. Я пока не могу сказать, как они будут работать, хорошо это будет или плохо. Давайте сначала посмотрим. Не будем сразу критиковать, что это все плохо. А может, они действительно покажут городу именно тот путь вперед, которого раньше до этого не было? А может быть, будет наоборот. Нельзя говорить. Во всяком случае, сразу нельзя зарывать никакую идею, нравится она кому-то или не нравится. Надо сначала проверить эту идею на жизнеспособности, на жизнедеятельность. По поводу коммунального предприятия, то, что говорили создание заключения договоров, да, это нужно, поскольку действительно мы не можем заключать договоры. Мы говорим о том, что Чернигов имеет большое туристическое будущее, о том, что у нас огромные перспективы. И между тем, да, между тем мы блокируем именно вот это звено, которое позволяет нам хоть как-то привлечь сюда туристов, потому что когда говорят, что Чернигов э э э видвидало, посетила там 500 э тысяч туристов, то мне всегда в этом месте смешно, да? я я в этом месте всегда плачу, потому что считают как музей посетили. Давайте минус школы, минус институты, минус вот и что у нас останется. А потом а, я как-то общалась. И туризм, да, да. Эрега... мне говорят, так это посчитать невозможно. Ну, не знаю. Ты все возможно, считают? да, все возможно. То есть вот такие моменты. По поводу э, коммунальных предприятий, жилищно- можно пару минут еще. Жилищно-коммунальных да. <связываю> одну, <связываю> хорошо. Жилищно-коммунальных предприятий. Я вчера на сессии выступала, и в принципе я свое мнение высказала о том, что если вы хотите, чтобы был контроль над контролирующими... То а, вы сокращаете там, переводите здесь сюда двух человек, и при этом давайте мы им купим машину, давайте купим компьютер. Но ну, у них же ж там был транспорт. И там был, и там транспорт. Не По... было, было то. Вчера заявили о том, не что не у не них было. там была машина. Значит, вчера соврали. То есть я э, э, руководствуюсь только теми, э, той информацией, теперь, получается, нужна. Я не думаю, что нужен контроль за контролирующими. Я не думаю. Для этого существует отдельная контролирующая служба, для этого существуют контролирующие органы. Я вчера высказывала свое мнение. Они должны предлагать и смотреть, просто нужно добросовестно выполнять свою работу. И если они недобросовестно выполняют свою работу, то этих людей нужно просто менять. Каждый на своем месте получает заработную плату. Большую он или маленькую получает, но он ее получает. У нее есть работа. Если человека что-то не устраивает, он разворачивается и ищет себе другое место. А извините, рассказывать, давайте мы вот над этим контроль, а потом контроль над контролирующим, так мы так можем раздуть штаты, извините, до невероятного.